Всем салам алейкум. Короче, Chrysler 300C 5.7 Хэмми. Ходовую все перебрал. Шаровые в идеале. Верхние, нижние. Все в идеале. Все кулом стоит. Стойки передние полностью переделал. Более мощный поставил. С другой машины подобрал. Переделал полностью. На голову выше, чем завод. По гравике какой-то стук, не могу понять. С левой стороны дребезжание. Кто знает, кто сталкивался. Ни в стойках, ни в шаровых, ни в рычагах. Непонятно откуда идет. Именно по гравике дребезжание идет.